Всем привет, это моя собака. И я с ней все время буду снимать видео. Давайте, дядя Джорик. Смотрите. Привязывается к своему хвосту. Я не скажу, где я живу, но у нас вот такой город. Вот у меня тут вот моя Жариклюська. Маленькая Жариклюсечка. А мне не лезет. Ты красавчик. Красавчик. Он не породистый, он просто обычная собака. Зато не такой, как все. У него окраска как у овчарки. Но это мини-овчарка. Жорик, давайте. Ты здесь скоро будешь популярным. Ну, у него, смотрите, это смесь какая-то собака. Или овчарка и дворняжка. Покажи свои клыки. Настя, для меня. Я не могу показать. Иди ко мне, иди сюда. Вот такие. Короче, у него клыки 5 сантиметров. Наверное, все от овчарки и дворняжки. Вот у нас тут дождик идет. Но у нас вот я снимаю 3 апреля 2018 года. У нас сейчас скоро будут каникулы, через 2 месяца. И вот Пасха. Дождь пошел. Сейчас мы поднимемся. У нас тут балкон есть. Жорик, не лезь к моим ногам. То сразу прищебу. Смотри, Жорик, чтобы ты не намок. Вот у нас тут такой вид. Там ничего не видно. Так что не все видно. Это в камеру вообще ничего не видно. А что у меня тут вспышка? Вот такой город. В общем, я буду снимать влоги с моим Жариклюськой. Да, Жорик? Иди в будку, а то промокнешь. Вот. У нас очень красивый город. У нас город-герой. Да, и я учусь в школе номер 18 5 класса. Вышки, они самые тупые. Не, в Риле они самые тупые. Мы самые сильные, хотя я хорошистка. И знаете что? У меня есть свой контейнер. Забыла. Сейчас. Короче, забыла, как называют его. Где яйца держат. Инкубатор. Вот. Мы покупные яйца положили. Это мы только первый раз опыт делаем. Но мы посмотрели, они прям из покупных были. Слушайте, я в камеру смотрю, что вот так я все вижу. А так. Вот, вы знаете. Если вам понравилась моя собака, ставьте лайки. И не забывайте подписываться на мой канал. Ты не забыла. Короче, я такая. Ладно, всем пока. Или хочу, можно еще поснимать. Просто вспышка в глаза. Ладно. Это мне такая вот косичка. Косичка, ты снимал. Кстати, предлагаю вам заценить канал, забыла. Ладно, Диана Ди, вот, напишите английскими Диана Ди, она такая классная, супер. Она такие видео снимает, такие, она ведет себя вот как ребенок, но она вообще жесть какая классная, она жизнерадостная. Ну, вот что такая, так скажет, так скартавит, вот. И предлагаю еще вам канал Вики Шоу и сейчас. Короче, какой-то Ирина. Или Ира Си. Или Ирина Си. Наверное, Ирина Си. У нее мало подписчиков, но она старается как бы в видео выносить. Она, кстати, со мной в городе живет, мы с ней подружки. У нее тоже мало подписчиков, пожалуйста, подписывайтесь. Просто мы хотим как бы побольше иметь подписчиков, в общем.